you <laughs> І вітання! З вами програма Нова адреса. Ми продовжуємо досліджувати столичний ринок нерухомості і сьогодні ми шукаємо одну або двокімнатну квартиру вартістю до 1 мільйона гривень. Нагадаю, партнер програми Агентство нерухомості Парклей. Три об'єкти, але тільки один з них буде проданий. Або не буде. Завдання експерта презентувати об'єкт так, щоб у героя виникло бажання його купити. Завдання героя протягом дня оглянути обрані об'єкти та вибрати один з них. У цьому випадку він отримує знижку на вартість послуг агентства нерухомості. Якщо герою не сподобається жоден з об'єктів, право на знижку переходить до телеглядачів, які виявлять бажання придбати один із запропонованих у програмі варіантів. Знижку отримує той глядач, який першим зателефонує до агентства за номером 392 22 22. Представляємо героїв сьогоднішнього дійства. Катерина 23 роки. Має намір придбати однокімнатну квартиру у Києві. Допомагати Катерині у пошуках житла буде агентство нерухомості Парклейн в особі експерта Мирослава Касьяна. А я, Василь Звірів, протягом програми супроводжуватиму цих приємних людей. Давайте то иди знаем, каким свое майбутнее жилье бачить наша героиня. Моя будущая квартира, она должна быть обязательно в хорошем районе, чтобы вид был из окна приятный. В каком, не суть важно. Но главное, чтобы была хорошая инфраструктура, ну магазины какие-нибудь побольше. вот. И сама квартира, она должна быть просторная, ну, хотя бы метров 50 квадратных, уютная. Світла і все-таки желательно хоча б з мінімальним ремонтом, а сума, на которую я планую, бути не більше миллиона гривен. Дізнавшись про основні вимоги пані Каті до майбутнього помешкання, експерт для подальшого огляду запропонував кілька варіантів житла. Я бы хотела посмотреть квартиру по улице Мейтоса, Чавдар и Крименка. Предлагаю это сделать сейчас. Отже, объект номер один. Поехали туди. Однокімнатна квартира на третьому поверсі 16-ти поверхівки, що стоїть за адресою вулиця композитора Мейтуса, 4 а загальна площа 48 квадратних метрів, стан після будівельників, поруч супермаркет, дитячі майданчики, підземний паркінг, дитсадок, школа, озеро, ціна 640 тисяч гривень. новый жилой комплекс, что, в общем-то, идеально для молодежи с точки зрения безопасности, с точки зрения развлечений. Жилой комплекс со своей собственной инфраструктурой. В дальнейшем планируется строительство школы, садика, что, в общем-то, завершит полный комплекс этого массива. Мирослав Касьян, эксперт агентства нерушимости Парклейн. Відповідальний на роботі, Мирослав дотримується принципу «добре працює той, хто добре відпочиває» захоплюються пишем туризмом и выслуванием на байдарках. Что касается квартиры, квартира после строителей, но уже выполнены все работы для начала ремонта. Выровнены стены, на полу стяжка. Мы сейчас находимся в холле. Главным преимуществом этого холла является то, что из него мы попадаем в каждое помещение этой квартиры. от нас, насколько я понимаю, находится вход до санитарной зоны. Зоны. Санитарная зона достаточно э, вместительная. А также хочу обратить ваше внимание, что эту зону можно еще увеличить за счет э, холла. Ну, знаете, на самом деле мне пока все нравится. И уже какие-то идеи, фантазии появились, как я могу это сделать. Но ну, лично я просто хочу отдельный санузел, я расширю. Ну, в общем... Честно, понравилось. И дом понравился сам. Настолько много сейчас в Киеве всяких серых домов, многоэтажек безликих, а тут как-то сразу благоприятное впечатление. Давайте будем продолжать его взгляд. Mm -hmm. И сейчас пан Мирослав покажи нам что? Кухню. Кухню. Давайте. Главное место Пойдем. в квартире. Кухня общей площадью 13 квадратных метров, имеет очень удобную, удобное положение, что позволяет зонировать ее на рабочую зону и на обеденную зону. Фишкой кухни является выход на довольно-таки интересный балкон. Да, да. Что по составляющим кухни, то мы можем обратить внимание на установку новых радиаторов. Стоит система пожарной безопасности. По стенам и полу, то есть ничего не меняется. Стяжка, стены выровнены, подготовлены уже к поклейке или покраске. Пане Катерину, еще раз на это нищения, как ваши мои рабочие. А чем можно сказать про Я могу сказать, что мне на самом деле нравится. Первое, что бросилось в глаза, не имеющее отношения к кухне, деталь интерьера – балкон. Он необычной формы, он оригинальный, на нем можно сделать зимний сад, это я так на будущее забегаю вперед. А если говорить о кухне, она просторная, она довольно большая, тут много пространства и ну, пока только хорошие отзывы. Ну і а наразі у нас залишається ще одне найголовніше, як на мене, приміщення квартири – це безпосередньо зал. зал. Так? Да. No. Давайте пройдем туди. Зал 24 квадратных метра, установлены стеклопакеты, также выход на аналогичный балкон, и что касается вида, окна выходят на улицу Вильямса. Ну, я могу сказать, что сейчас я думаю о том, что не жалею, что вы мне предложили все-таки посмотреть квартиру без ремонта, хотя я изначально не хотела. действительно нравится эта комната. Она большая, просторная, опять-таки балкон. Но есть один небольшой нюанс, минус, который меня пока останавливает. Недостаточно панорамный внешний вид. Но все-таки тут намечается стройка. Хотелось бы парка Днепра, что-нибудь живописное. Вот, это минус. Ну, я думаю, якщо збільшити суму витрат на квартиру як мінімум у два-три рази, може я біля Дніпра щось знайти. <рес> на цьому я хочу оголосити огляд об'єкту номер завершено. Послухаємо, що скаже пані Катерина про оглянуту квартиру. Зараз виставляю общую оцінку квартири. Я для себя отметила, что не пожалела, что все-таки эксперт уговорил мне посмотреть квартиру без ремонта, хотя изначально мое требование было хотя бы минимальный ремонт. Ну во-первых, она действительно просторная. В замечательном доме сам, само по себе архитектурное сооружение дома, архитектура этого дома она красивая. Уютная, большая площадь и цена достаточно приемлемая. И настолько приемлемая, что у меня остаются деньги, чтобы э, проявить свои фантазии сделать квартиру полностью ну, под себя, под свое осмотрение, не такой, как у других. И ну, я очень задумалась насчет этой квартиры Она мне безумно нравится. Единственное, конечно, вот внешний вид за окнами. Он оставляет желать лучшего. Хотелось бы все-таки просыпаться с первыми лучами солнца и там природа красиво, все замечательно. Но вот все-таки за такую цену и такая жилплощадь, я думаю, вариант. Моя оценка квартире 8,5 с половиной баллов. Об'єкт номер 2 Однокімнатна квартира на 16-му поверсі 25-поверхового будинку, розташованого на вулиці Чавдар під номером 5. Загальна площа 47 квадратних метрів. Якісний ремонт. Комплект меблів і техніки. Підлогове покриття ламінат. Ціна 800 тисяч гривень. Входна група. На полу е, імпортний кафель. Подогріву полу тут немає, але так як проходять комунікації. Пол достаточно теплый. Что касается стен, э, обои поклеены. Высота потолков э, в общем в этой квартире 3 метра. Здесь находятся автоматы, что отвечает за всю электрику. Большой четырехстворчатый шкаф-купе. Уютно, просторно. Отметила высокие потолки. Для меня это важно на самом деле. Не чувствуешь себя в коробке. Вот это неоспоримый плюс. Я пропоную найбільш цікаве і найбільш головне залишити на десерт. А зараз давайте будемо знайомитися із санітарною зоною. Вона складається із двох частин. Перші двері ведуть нас безпосередньо до туалету. Все необхідне, що давно знаходитися в этом приміщенні, тут присутствує. І кольорова гама досить така холодна, тим не менш, як і санітарної зони. Привлекательная. Я сразу отметила цвет плитки. Давайте посмотрим на другую часть санитарной зоны. Ванная комната. Она находится левую нас. Ходим туда. Несмотря на небольшие размеры, она достаточно функциональная и вместительная. Стиральная машинка стоит, все подведено рукомойник. Вместо ванны здесь удачно расположилась душевая кабинка. Также незаменимая составляющая есть бойлер. Помещение выполнено в светлых тонах. Приятное впечатление производит. Небольшой минус. Все-таки моя душа ближе лежит к ванной, нежели к душевой кабине. Но это дело наживное, так сказать, можно спокойно поменять, а так... В подобається. Нравиться там. Да. Добре, давайте ми зараз будемо продовжувати огляд. І я пропоную ознайомитися спочатку із зоною кухні. Кухня має площу 13 квадратних метрів, має повний комплект побутової техніки і справляє досить приємне враження. Кухня зонирована на рабочую зону, на обеденную зону. Хотелось бы отметить по поводу устроенной бытовой техники. Здесь находится духовой шкаф, а также ворачная поверхность. При необходимости можно поставить вытяжку. Что касается посудомоечной машины, она здесь есть, она стационарная, она не устроенная. Мне кажется, что одной из основных кухни можно вважать выход на лоджию. Mm -hmm. Ну и, кстати, с довольно неплохим краеведом. Да, я тоже обратила внимание. Внешний вид мне очень нравится. Очень приятный. А вы келька с ним про кухню? Большая, просторная, много техники. Это не может не радовать. Нравится дизайн, он в, фисташков, в фисташковых тонах выполнен. В принципе, приятна, не кричаща, простенька за вкусом. Давайте дізнаємось, чи було б вам приємно знаходитись у тутешній спальні. Давайте. Пан Мирослав, водіть нас до основної кімнати цієї квартири. <му> Зал общей площадью 21 квадратный метр Ви можете використовувати в дальнейшем как спальню, так и гостевую зону. Благодаря конструкции этой кровати он превращается, трансформируется в угловой семейный диван для просмотра телевизора. Что касается напольного покрытия, то здесь использован ламинат. По стенам вы можете увидеть обои. Из техники наличие телевизора, наличие компьютера, наличие кондиционера. Все, что вы видите в этой квартире по технике, встроенное, стационарное, все в квартире остается. Ну и, конечно, значит, окно, достаточно большое векно которое выходит на тот самый объект, который мы уже видели. Мне тут нравится. Во-первых, сразу бросились глаза. Окна, они действительно, как вы сказали, большие, а значит, в комнате будет всегда светло. И это, это очень важно, особенно для спальня. На этой мажорной ноте, э, огляд объекта номер два, я хочу Это завершенным. Чи сподобалось Катерине по помешкання? Квартира у меня вызвала на самом деле только положительные эмоции. Просторная, уютная, много техники, это очень важно. Все выполнено в нейтральных постельных тонах, не кричащее, простенько и со вкусом. Мне бы хотелось здесь жить. Поставила девять с половиной. Об'єкт номер 3 Двокімнатна квартира на передостанньому поверсі дев'ятиповерхівки, що знаходиться за адресою вулиця Клеменка, 27. загальна площа 52 квадратних метри, ремонт. Дві шафи купе, два кондиціонера, обудована кухня, засклений балкон, продаж з меблями. Ціна 880 тисяч гривень. Пол общей площадью 9,6 квадратных метров. На полу у нас плитка. Подогрева нет, но по полу идут коммуникации. Двухсторчатый шкаф-купе. Касательно э, стен обои точное освещение. Пани Катерина, сейчас мы побачим с вами санитарную зону. Она находится сразу за нашими спинами. Насколько Интересное решение было принято собственникам касательно санитарной зоны. Они увеличили ее буквально в два раза и соединили. Все это узаконено. Обратите внимание, стоит душевая кабинка. Также есть еще и ванная, что, в общем-то, для вас является дополнительным плюсом. Также умывальник, стиральная машинка и унитаз. Треба зазначити, що тут ми маємо бойлер, що теж дуже важливим фактором як на мене є у сучасних умовах. Ну і звичайно, велике анзеркало з підсвіткою, про що, мабуть, мріє кожна жінка. Отже, санітарна зона цієї квартири, яке враження вона справляє на вас. Санітарна зона цієї квартири произвела дуже хороше впечатлення. Дуже хороша, я думаю, комфортний санузел. Мені подобається. Давайте продовжувати нашу подорож і зараз до вашої уваги е все ж таки вітальня да. гостьова кімната. Ходімо туди. Гостіна общою площою 18 квадратних метрів. На полу у нас паркет а, на, на стінах обої під покраску. Также присутствует здесь мебельный гарнитур, мягкая мебель. Хотелось бы сразу отметить, что вся мебель, которую вы видите в этой квартире, вся встроенная, стационарная, она остается и входит в стоимость этой квартиры. Что касается еще дополнительной техники, то мы можем видеть здесь кондиционер. Также фишкой этого помещения является выход на балкон. Хотелось бы еще подчеркнуть большие окна, что днем, в общем-то, визуально увеличивает площадь этого помещения. Здите же, моя мама выход до кухонной зоны, и как мы зараз еще побачимо. Отже, гостьева зона квартиры квартире. Чем подобается она вам? Знаете, нравится. Хотя на самом деле комната небольшая, но она достаточно уютная, светлая и. Как-то вот все оформление, вся цветовая гамма, которая присутствует, мебель, стены, даже вот гарни, гардины, они все как-то вот приятные, радуют глаз. И я так думаю, мне бы было приятно здесь находиться. Мне нравится. Я сподеваюсь, что не менее приятно вам будет находиться на кухне. Сейчас предлагаю ознакомиться с этим помещением. Несмотря на то, что кухня имеет небольшие размеры, она функциональна и практично оснащена всей бытовой техникой, а также мебельным гарнитуром. Также еще одним плюсом является то, что духовой шкаф вынесен в отдельную зону. Что касается освещения, здесь его предостаточно, также мы можем увидеть дополнительное освещение в виде бра. Кухня, чем здесь вам она за маленькую? Честно говоря, кажется, да. В ней много техники. Она уютная, в принципе. Она симпатичная, она приятная и функциональная, но все-таки немножко маловато. Продолжаем подорож квартирой. Наступным пунктом огляду станет 13-метровая спальня. Присутствует спальный гарнитур в виде двух спальной кровати прикроватные тубочки, наличие дополнительного шкафа купе, а также еще обратите внимание на дополнительный комод и на наличие еще одного кондиционера в этой квартире. Фишка этой комнаты также является выход на лоджию. То есть лоджия тут имеет два входа и, кстати, на лоджии у нас есть еще дополнительные места, полиции для размещения каких-то певных вещей. Отже, комната, спальня, квартиры. Что вы можете сказать про нее? Спальня этой квартиры произвела на меня очень приятное впечатление. Она небольшая, но она очень уютная, в ней прекрасное спальное место. Освещения тут достаточно, даже в вечернее время. Не только наверху, но и над кроватью есть два светильника. Они достаточно приятной формы, дизайна. На этой мажорной ноте, погляд объекту номер три, я хочу это завершенным. Что про объект номер три скажет паня Катя? Квартира номер три мне понравилась. Она просторная, светлая, в ней очень хорошо выполнен дизайн, она не кричащая, в ней приятно находиться, нет ничего лишнего. И на первый взгляд то, что казалось минусом, то есть маленькая кухня, является и плюсом неоспоримым плюсом, потому что она соединена с гостиной, то есть готовить еду непосредственно можно на кухне, а гостей принимать уже в гостиной. И если еще квартира, она смотрится как двухкомнатная, то есть за счет этой гостиной, за счет ну, вот такой планировки кухни. Мне в целом очень понравилась квартира, и я ставлю ей высокую оценку, 9 баллов. До вашей уваги стыслый огляд резюме оглянутых сегодня объектов. Слово эксперту. Что касается первого объекта, расположенного по улице Митуса 4А, хотелось бы отметить ряд преимуществ, такие как новый жилой комплекс в новом жилом массиве, наличие собственной инфраструктуры, практичная функциональная планировка, большой метраж. Что касается второго объекта по улице Чавдар 5, то он имеет э, отличную современную планировку, высокие трехметровые потолки. Э, также есть наличие подземного паркинга э, в пешей доступности и э, наличие метро в 5 минутах ходьбы. Что касается э, последнего завершающего объекта на Клименко 27, то здесь мы имеем Большой санузел, також наличие тамбура на дві квартири, сквозной, складна лоджия, а, достаточно неплохой ремонт, і то, що в квартирі остається повністю вся мебіль, заявлена в ціни. Ось ми і дісталися фіналу нашої програми, і зараз настав час дізнатися, чи обирає пані Катерина один із запропонованих сьогодні варіантів. Пані Катя сьогодні ви побачили три квартири. Об'єкт номер 1 Однокімнатна квартира на третьому поверсі 16 поверхівки, що стоїть за адресою вулиця композитора Мейтуса 4А. Загальна площа 48 квадратних метрів. Ціна 640 тисяч гривень. Об'єкт номер 2 Однокімнатна квартира на 16-му поверсі 25 поверхового будинку, розташованого на вулиці Чавдар під номером 5. Загальна площа 47 квадратних метрів. Ціна 800 тисяч гривень. Об'єкт номер 3. Двокімнатна квартира на передостанньому поверсі дев'ятиповерхівки, що знаходиться за адресою вулиця Клименка, 27. Загальна площа – 52 квадратних метри. Ціна – 880 тисяч гривень. Я довго сумнівалася, але все-таки зупинила свій вибір на квартирі номер 2. Об'єкт номер 2 Однокімнатна квартира на 16-му поверсі 25-поверхового будинку, розташованого на вулиці Чавдар під номером 5. Загальна площа 47 квадратних метрів. Ціна 800 тисяч гривень. Она максимально відповідає всім моїм критеріям, всім моїм запросам. Ну, Во-первых, там високі потолки. Для мене це дуже важливо. Во-вторых, вона світла, уютна. Она расположена в хорошем районе, там есть инфраструктура, в ней будет приятно жить, и я в нее влюбилась с первого взгляда. Вот, и хотела бы уже как можно быстрее подписать все нужные документы и заселяться туда. Ну что ж, поддерживаю вас в вашем решении, в вашем выборе, вручаю вам сертификат от нашей компании на э, скидку и предлагаю проехать в офис для подписания нужных документов. Хай так, вам в у нові оселі щастить, бажаю вам там у усіляких гараздів і вам дякую теж за участь у программе На все добре. А нашим телеглядачам мені залишається нагадати, будь-хто з вас може стати власником одного з побачених сьогодні об'єктів. Для цього потрібно зателефонувати за указаним номером телефону до агентства нарухомості Парклейм. До речі, набравши саме цю комбінацію цифр. Ви також можете здати, орендувати, купити або продати будь-яку нерухомість у Києві та області. Пам'ятайте, хотіти замало, варто діяти. З вами була програма нова адреса. Побачимось. що, де, за сколько? У наступній програмі ми продовжимо знайомити вас з нерухомістю української столиці.